то ли князь не такой, как в Ярославле, то ли медведи здесь покруче, чем в Ярославле будут. В общем, история кончилась в обратном порядке. Нежели вам Светлана рассказывала, то есть медведь остался жив, а князь наоборот погиб. Вот на месте гибели князя костровичи поставили сначала деревянную церковь на «Воскресенье» по прозвищу «Воскресенье на дебре. В 17 веке Девру выпилили, здесь разместилась слобода, здесь живут купцы, в том числе купцы и московские. Московский купец Кирилл Исаков торгует с Англией. Из Англии получает краску, однажды открывает бочку, а там полная бочка золота. Я не знаю, как вы, а я бы эти деньги себе бы оставил. А Исаков был человек честный, он писал письмо в Англию. Ну а что делать с деньгами? англичане тоже приличными людьми оказались. Они прислали ответ, что хозяев денег они так и не нашли. И посоветовали пустить деньги на Бога угодное дело. Исаков построил вот этот э, храм, который долгое время, с по 91 год, был главным э, собором города Костромы федеральным собором. Сейчас Богоявлинский, куда мы с вами поедем, кафедральным является там, Федоровское находится, но те, кто верит, давно и искренне предпочитают все-таки ходить на службу вот сюда, в воскресенье на дебры. А тут официальный, это больше для новых русских туристов. Вот. Ну а мы едем по улице с таким же названием Нижняя Дебра. И с правой стороны беленький такой современный домик. И к нему примыкает серого цвета зданица. Это больница Красного Креста имени Федоровской, иконы Божьей Матери. Николай II, 20 мая 1913 года года торжественно перерезал ленточку и открыл эту больницу во время празднования здесь 303 летия дома романовы с правой стороны холм на который, который благоустроил в 19 веке губернатор муравьев и до сих пор в простонародье это местечко называется муравьевка но ну, а сейчас современный костромской губернатор слюняев занялся благоустройством этого холма в надежде, что место начнут называть Слюняевка. Итак, посередине этой муравьевки стоит вот это коричневое здание под полосатыми флагами. Это администрация Костромской области. Здесь губернатор и работает. Ну Конец 19 века. Один из местных костромских купцов по фамилии Сергеев всю ночь пил, гулял, играл в карты, занимался излишествами нехорошими. А утром, когда протрезвел, оказалось, миллион рублей в карты выиграл. Чтобы удача от него не отвернулась, он посередине этого холма и поставил это здание. Тогда, но ну, отнюдь не администрация была, а женское и училище. Холм был красиво украшен двумя храмами. С одной стороны церковь всех святых, с другой стороны Борис и хлеба. К сожалению, костромичи после революции разобрали почти все. От 49 церквей осталось только 9. И вот э, одну из таких чудом сохранившихся церквей мы сможем увидеть с правой стороны. Мы будем разворачивать налево в хорошем смысле этого слова. А глядеть-то в правые окна будем. А вот на холме будет стоять церковь Иоанна Богослова на Каткиной горе. Разумные костромичи из этого храма сделали планетарь. Вот теперь вечером купол раздвигается. И можно посмотреть на звезды. Есть ли жизнь по Марсу? Итак, мы выезжаем на набережную. Дорогие Булги, увидим в виде мечети построенный ресторан, который называется Белое Солнце. Внутри московые фигуры, там Абдула, Сухов, пулемет знаменитый, официантки в виде жен ходят, там обслуживают гостей, а Петруха вечером с ружьем ходит в в Буденовке штыком и загоняет в этот ресторан. Вот, с левой стороны. Наверное, самый лучший ресторан города Костромы. Прямо по ходу э, беседка, которая носит имя Александра Николаевича Островского. Правда, при этом к Островскому не имеет никакого отношения. Скорее всего, эта беседка Эльдара Рязанова, который увековечил ее в своем фильме «Жестокий романс». А вообще, в конце вала у Костромичей стояла пушка, которая стреляла обычно, когда мимо города проплывали корабли с товаром. А ну, корабли останавливались, кому же приятно, что по вам из пушки-то стреляют. Тогда быстро появлялись таможники, делали свое дело. На эти деньги проживали горожане. Сейчас у города бюджет очень сильно, как дырявый. Неплохо бы а пушечку вернуть на прежнее место убрал Баумгарта, генерал-губернатор в 18 э, году 19 -го века вместо пушки поставил деревянную бензинку в китайском стиле. С правой стороны полм. все, что осталось от Костромского Кремля, можно увидеть э, сделка э, и э, площадка. Но вот, в 1936 году он был взорван. Взрывали долго, вот два дня сообщения из Москвы о том, что Кремль взрывать не надо, пришло на день позже выполненный работа. С правой стороны коричневый дом, Чережный дом Костромского купца Федора Ивановича Чернова Здесь каждый бедный костромич имел возможность переночевать а С левой стороны причал, тот самый, на котором снимался фильм «Жестокий роман» и московская застава стеллы с золотыми орлами При социализме, правда, орлов не было, но зато пиво продавали А сейчас орлы есть, а пиво почему-то уже давно не продают uh -huh. Заставу устроили к приезду Александра Первого Но Александр Первый не доехал до Костромы Поскольку тогда дороги не было в нужном направлении С правой стороны, э, да, такое двухэтажное желтого цвета зданица Это бывшая духовная семинария Здесь учился маршал будущий Василевский До реформы Александра Второго в массовом порядке Девочек не учили в гимназиях а Считали, что нет смысла зря тратить деньги Александр Второй издал указ, говорит есть в деньги, но под указ денежку не отпустил. И тульский дворянин Александр Николаевич Григоров прообраз Сергея Сергеевича Паратова, который так же как Паратов женился на золотых бризков, с правой стороны купил вот это трехэтажное здание и открыл здесь первую общедоступную женскую гимназию. Так что массовое женское образование пошло именно с города Костромы. С левой стороны трехэтажный белый домик угловой. Это медучилище. Его когда-то окончил на мы же главный тренер сборной России по футболу, Георгий Янцев. Чья команда так блестяще играла, особенно с португальцами, когда чуть-чуть не выиграли. 7-1 под нами река Сула вот это этой реке и основан город Кострома если верить Татищеву, то это произошло в 1152 году если Татищеву не верить, то вы помните в летописи про Кострому упомянули только в 1213 году